Все, что созвучно вашей истине, останется с вами, а все чужое вы сейчас отпустите, сожжете. Это медитация обряд огня. Вы сжигаете все, что мешает. Страхи, роли, обеты, связи, боль. Сжигаете в себе и вокруг себя. Вы создаете костер, зажигаете его, укореняете в земле и позволяете огню очистить вас до самой сути, чтобы остаться, быть собой, настоящим. Теперь закройте глаза, сделайте глубокий вдох и медленный выдох. Послушайте, как дышит мир вокруг вас. Почувствуйте, как пространство сгущается и что-то зовет вас изнутри. В этом мире вы не обязаны быть кем-то, вы не обязаны нести чужое. Все, что не ваше, можно сжечь прямо сейчас. Представьте, как в центре вашего пространства начинает разжигаться огонь, настоящий костер, очищающий, испепеляющий, принимающий. Он пришел, чтобы вас очистить, освободить. Этот огонь не из этого мира. Он рожден из луча солнца, проходит сквозь вас и врастает в самую сердцевину земли, создавая огромный огненный столб, который вас насыщает, наполняет, поддерживает, защищает. И это вы стоите у этого столба, у этого костра, как древний дух, готовый сжечь все, что больше не откликается вашей истине. Сейчас вы сделаете 6 шагов очищения. Шаг первый. Встаньте ближе к костру. Почувствуйте, как трещит воздух рядом с ним. Он не ждет, не жалеет, не судит. Сейчас вы отдаете ему свое прошлое. То, что вы тащите на себе, как старый плащ, промокший страхами. Это страхи, что шепчут вам перед сном. Это фразы, которые сказали вам чужие уста, а вы поверили и сделали своими. Это правила, которые писались не вами, но вы играли по ним слишком долго. Все, что вы носили из долга, все, что вы терпели из любви, все, что съедали молча, потому что так надо, сейчас вы сожжете. Откройте свои ладони и представьте, как в них сжимаются эти тяжести. Привычки, крадущие энергию. Страх говорить «нет», потребность быть удобным, унаследованная боль, усталость, застрявшая в теле. И теперь бросьте это в огонь. Не из слабости, а из зрелости. Не с плачем, а с решением. Все, достаточно. Пусть трещит, пусть пламя сжигает воспоминания, пусть дым поднимается над вами и уносит то, что больше к вам не относится. Вы больше не обязаны нести наследие чужой боли. Пусть огонь сожжет не прошлое, а его власть над вами. Вы остались истинны, и этого более чем достаточно. Делаем шаг второй, обрезаем нити, что держат вас во вчерашнем. Есть вещи, которые мы не можем закончить. Не потому что не можем, а потому что боимся, что будет, если отпустить. Но незавершенное не просто ждет, оно истощает, оно пьет из нас силу через утреннюю тяжесть, через ночные вздохи, через раздражение на пустом месте. Вспомните разговоры, которые вы не осмелились закончить, обещания, которые стали петлей, связи, которые тянутся, но уже мертвы, дела, что тянут спину и давят на виски. Почувствуйте их в теле, где отклик, где жалость. Теперь соберите их, как клубок тонких, липких нитей. Поднесите к огню и скажите про себя: «Я сжигаю то, что больше не двигается». Пусть пламя сожжет этот клубок из ниток. Пусть в теле возникнет щелчок. Представьте его, как будто дверь, которую давно надо было закрыть, наконец-то захлопнулась. Вы не обязаны завершать красиво. Иногда надо просто прекратить, чтобы снова дышать, чтобы быть собой, чтобы вернуться к себе. И идем к третьему шагу. Очищаем источник, чтобы вернуть себя. Положите ладонь на грудь и просто послушайте. Там под ребрами бьется не просто сердце, там ваша память, живая, глубокая, молчаливая. Сердце помнит то, от чего вы отворачивались, слезы не упавшие, слова не сказанные, любовь, в которой вас не встретили, и ту, где вас разорвали на части.
Сейчас мы говорим не о прощении, сейчас о выборе. Вы больше не обязаны носить в себе боль, чужую вину, чужую ложь, чужую недосказанность. Соберите в ладонях ожидания, что вас душили, любовь, в которой вы исчезли, боль, зажатую между лопатками, молчание, поселившееся в горле, и отдайте это в огонь. Не для того, чтобы забыть, а чтобы перестать быть сосудом для чужих поступков. Пусть пылает, пусть сердце отзывается дрожью, пусть выходит все, что спрятано в глубине. Сердце не должно быть крепким, оно должно быть живым. И живое сердце способно светить даже в темноте, даже после того, что вы пережили. И делаем 4-й шаг, сбрасываем то, что к вам приросло. Вспомните, сколько раз вы становились кем надо, сколько раз вас лепили под ожидание, под роль, под удобство, под молчание, и вы соглашались. Сначала, чтобы выжить, понравиться, потом по инерции. Вы стали тем, кто не конфликтует, тем, кто все понимает, тем, кто держится, тем, кто светит, даже если внутри темно. Но все это не вы, это маски. И каждая из них просит внимания не чтобы остаться, а чтобы быть сожженной. Почувствуйте их на себе. Тяжесть на лице, давление в висках, зажатость в шее, онемение в голосе. Снимите одну за другой, без злости, без паники, как будто вы сбрасываете старую отжившую кожу, которая мешает дышать, мешает жить. И бросайте их в костер. Пусть пламя потрескивает, поглощая все, что сделало вас чужими себе. Ваше лицо не образ, оно портал. Вас видно только тогда, когда вы не прячетесь, а сейчас вас очень хорошо видно. Делаем шаг 5. Отдаем не чтобы потерять, а чтобы вернуть усиленным и очищенным. Теперь перед вами то, что вы боитесь положить в огонь. Не потому, что оно вредно, а потому, что оно дорого. Любимое, дом, ваш путь, талант, работа, ваше имя, то, что вы называли собой, своим и навсегда. В теле сжатие, грудь сжимается, живот напрягся, пальцы будто сжаты в кулак. Все правильно, вы держите так сильно, что уже не различаете, где вы, а где то, за что вы держитесь. Сейчас мы говорим не про отказ, сейчас про силу доверия. Поднимите в ладонях эти сокровища, посмотрите на них ясно и скажите: если ты мое, ты возвращаешься ко мне, чище, свободнее, настоящее. И бросайте в огонь. Он не разрушает, он очищает, усиливает. Все, что от сердца не сгорит, оно вернется, но уже не как привязанность, а как часть вашей сути. Вы не теряете, вы даете пройти сквозь и вернуться к вам обновленным. Делаем шаг 6. Нужно войти в пламя, чтобы не исчезнуть, а быть собой. Теперь никто и ничто не стоит между вами и огнем. Нет прошлого, нет закрытых петель, нет масок, нет чужих слов, остались только вы. Но даже это вы еще одежда, еще история, еще голос, взгляд, походка, имя. В теле замирание, опять-таки сжимается горло, появляется тянущее «нет», поднимается страх. А если я исчезну? Не исчезните, исчезнет только то, что мешает быть, а останется то, что было всегда. Сделайте шаг, медленно, осознанно, входите в пламя. Позвольте пламеню добраться до самой вашей сути. Пусть сгорает голос, которым вы привыкли говорить, выражение лица, которое прятало боль, манера, которой вы защищались, даже имя, которое вы носили. Огонь принимает и огонь отпускает. Вы не превращаетесь в пепел, вы распадаетесь на свет, без формы, без нужды объяснять, без долга быть кем-то. Там в центре костра рождается точка, живая, голая, настоящая. Не я должен, не я должна, а просто я есть я. Вы не пепел, вы ясность, сознание после огня. Огонь утихает, больше не рычит, не трещит. Он сделал свое.
И теперь тишина. Не пустота, а наполненность без слов. В теле легкость, как после долгого рыдания. Может дрожь, может тепло, может бесконечное наконец-то. Вы стоите или сидите, а может лежите, не как кто-то, а как нечто, в чьих границах звезды и камни, боль и сила, пепел и росток. Ничего не держите. Впервые вы не обязаны это делать. То, что действительно ваше, оно не требует цепей, страхов и доказательств. Оно остается, а все остальное уходит, погружено в землю, сквозь пепел, сквозь тишину. Вы не обнулены, вы освобождены. Сделайте глубокий вдох и медленный выдох. На выдохе разрешайте себе вернуться не в прежнюю жизнь, а в свою настоящую, вами созданную. Вы возвращаетесь к другим, и все, что отзывается вам теперь, будет говорить с вами на языке истины, не шума, а ясного зова. И пусть он звучит внутри вас всегда. С любовью, Агния.